Всем привет, спасибо, что зашли на мой канал. Вы на канале Ла-Ла-Лупси приконована Алина. Скоро этот канал будет называться Ла-Ла-Лупси Лав Алина. Так что не пугайтесь. Ведет этот канал в этом видео это белка ЛПС. Или как я их называю, Лэпсов. В этом видео я буду показывать раскраску. Раскраска называется в подарок девочкам, девочкам, феи и принцессы. Давайте посмотрим на картинку. Картинка выглядит с такой милой феечкой. Марка называется Стрекоза. Переберем раскраска подарок девочкам, феи принцессы. Хочешь познакомиться с добрыми феями и прекрасными эльфами, очаровательными принцессами и отважными принцами? Тогда скорее открывай книжку. Чудесные чудеса начинаются. Возьми карандаши и раскрась картинки вот такой вот тут текст. Давайте откроем скорее. Первую картинку это я расстраивала про фею одежды. Давайте прочитаем. В вашем настроении феи часто заглядывают в гости к принцессам. К принцессам. Они учат принцесс волшебству и созданию для них красивые наряды. Я ее так раскрасила. Следующая это фея цветов и принцессы. Фея цветов учит принцессу ухаживать за цветами в королевском саду. Вот так вот я ее раскрасила. А это сами принцессы. Принцессы любят слушать чудесные сказки, которые рассказывают им фея цветов. Следующий. это фея танцев и принцесса. Про фея танцев. Все принцессы любят танцевать, поэтому искусству их обучает фея танцев. Раз фея... Раз в году фея танцев устраивает э, в своем дворце бал и приглашает на него всех принцесс волшебной страны. следующее Фея дождя и принцесса. Сказочная принцесса не любит дождя и, и грома. Ведь, ведь если на улицу пошел дождь, значит в гости прилетела фея дождя. Она поливает э, деревья и цветы в королевском саду. Принцесса гуляет под зонтиком полу, по, и по лужам. И последняя картинка. Это сна. с принцесс, которая она укладывает спать. Давайте прочитаем. Вечером приходит фейснов она поет принце, принцессам колыбельные, чтобы они крепко спали всю ночь. было все подписывайтесь на мой канал пишите внизу хорошие комментарии и, и ставьте лайки пожалуйста всем пока это все видео